Водитель, который меня через Ладогу вез, его разглядеть не сумел я, из кузова глядя. Он был неприметен, как сотни других в Ленинграде. Ушанка да ватник, что намертво к телу прирос. Водитель, который меня через Ладогу вез, с другими детьми, исхудавшими за зиму эту, на память о нем ни одной не осталось приметы, высок или нет он, курчавый ли, светловолос. Связать не могу я обрывки всех кинолент, что в память вместило мое восьмилетнее сердце. Лишенное тепла на ветру задубевший брезент, трехтонкий поношенный настежь открытая дверца. Глухими ударами била в колеса вода, кривили разрывы, калечи усталые уши. Вращая баранку, упрямо он правил туда, где старая церковь берела на краешке суши. Он в братской могиле лежит, заметенный пургой, в других растворив своей жизни недолгий остаток. И мы говорим: спасибо тебе, дорогой, за то, что вчера разменял я девятый десяток. Сдержать не могу я непрошенных старческих слез, лишь только услышу весенние звонкие трели. Водитель, который меня через Ладогу вез, чтобы долгую жизнь подарить мне в далеком апреле.